Получали і думали, що і нас і зараз воно таке буде. Значить, що нас привело? Громада Козельця у завтра сесія поставила нам задачу громадському контролі, щоб побули ми у вас на прийомі як районної ради. Селищної Селищною більше турбує ага. районна рада, якщо самокритично, треба сказати, так не дуже ага. у нас. Ну, Селищна поставила. Написали заяви дві вулиці, там 60 осіб, і завтра будуть розглядати, і нас послали до вас, щоб ми могли проінформувати поліцію Остер, що буде робитися. Ми письменно зробили запит дамо, не, не обидва екземпляри на телесно. І хотілося отримати на їх відповідь. Но, этот, Запит потім, ну хоч не напечатаний, ну вже ж якось має право і таке. Значить, що громадськість волнує? Перше, причини чи є причини, чи, ну, це на думку громадськості, так що недостатньо не ефективно ведеться слідство, не інформують населення про те, як слідство ведеться, замилюють, замовчують і так далі. і так далі. Ну це я слова їхні тому. Значить, нам по першому вопросу було б дуже добре, ви нам колись. Таке діло помогли. Ми не можем попасть на прием до прокурора. Коли приемный день приезжает, ми на виїзди сіде в другий район. У нас э, родичі Усенкові є, ну це ж теж не хорошо, ми вам, як своєму батьку, будемо так казати. не Нехай, ну, що ми попрямо туди, не вирішивши питання, як кажуть, тут. Uh -huh. Значить, треба було б, може, прокурору сказати про те, щоб він нас три минути нас прийняв, щоб ми йому сказали, що них треба от прокурору. Тільки приїдь, не бійся, колектив та розкажи, що ви щось робите там. Понятно, що тайна слідства і що колись якийсь буде конець. А це діло ховання, так воно. Тільки заводить маси, щоб ми скати палили на трасі його. Сатої. А, а, а духи були такі, що й шлюси хотіли троси рубати, щоб міліція охороняла і доволі на накалена обстановка. Ну і друге, що на треба буде завтра сказати, ну що же ж планується, не можеш так, щоб нічого зовсім не робилось і пустилось воно на самотюк. Населенню треба що сказати, що. Чи будуть воду подимати, чи не будуть, чи буде воно очищатися, якісь там кажуть, гроші ж виділяються і на сесії критикували, і наш район, що поки не напомнили наші, то вони сиділи, руки зложили, ніхто не давав на ці кошти. Взагалі стан наших всіх очисних... Эксплуатация того, что строилось при Советском Союзе, и ничего не вкладывалось, она ж, э, лично быть не может. Uh -huh. И вторая причина это естественный фактор, который тогда э, летом был, то есть аномальная жара. То есть это проблема вообще всех э, средних малых речок Вот как бы две причины при отсутствии какой-то этого бы рецидивов не было. То есть не было бы выбросов в районе нежного угу. при наличии жиры. Все было бы нормально. Или не было бы жиры при выбросе нежного. Ну, тоже все было бы нормально. Угу. Вот как бы два фактора совместились. Что делает областная рада? Областная рада выделила порядка 500 тысяч гривен с областного природоохранного фонда для этих мероприятий там, на проект, на мероприятия там, с ремонтами, с очистками, инвентаризацией, земельных участков, которые грали и дали, использовали химию в рекреативной зоне, они же там тоже внести не слуг в Поэтому это, это было выделено, но этих же денег недостаточно, чтобы решить глобально да. этот весь вопрос. Сахневич ездил, проводил ревизию по предприятиям состояние чистое, То есть, э, э, ну, что, что тут можно сказать? Если Львов с миллиардным бюджетом не может свалку свою, да, то... Нежен, соответственно, этих денег не будет. Mm -hmm. То есть это ну, надо серьезная программа державное финансирование, которое просто-напросто надо и русло почистить, и со штузами нанести порядок, и с э, инвентаризацией э, всех рекреационных зон и с, mm -hmm. с очистными в э, носовке и для того, чтобы их выкидать в соответствии с тем нормам, которые э, ну, mm -hmm. ну, требуют. Поэтому вот это, как бы, комплексное такое решение. Если вас интересует уже конкретика да. по этому вопросу, тогда давайте я на основании вашего увольнения угу. просто-напросто приглашу и представителей водного бассейна, и представителей администрации и представителей департамента экологии, чтобы они вам уже доповели конкретно, потому что я, допустим, сейчас не могу сказать ту задачу, которая стояла перед рабочей группой комиссии, это mm -hmm. изыскать деньги с областного бюджета в плане там, Какие деньги выделяются целостным бюджетом районным и державным, я там, допустим, сейчас вам расскажу. А, и плюс мы подготовили звернение на Семирака, министра экологии, о том, чтобы Вообще надо системно заняться бассейном «Речок», «Десна» и «Днепр» и всеми малыми и средними этими реками, потому что это же, это, эта проблема может коснуться ну, то есть не только Казахстана. Ну, как у нас и многие другие там, за с мусором, со свалками. У нас же свалки на 90% не оформлены. это просто самозахват не говоря уже о переработке. Сейчас в условиях глобального экономического кризиса почему-то шведы чувствуют себя нормально. Потому что они сейчас страна номер один по вторичной переработке этих всех отходов. Они у них просто зарабатывают. Да? Они тепло делают на них. и Мы не можем даже в Чили.